Валитович, объявите свой доклад. Здравствуйте, уважаемые коллеги, рад вас приветствовать на замечательном празднике многоеведения, ежегодном. И, пользуясь случаем, небольшая ремарка, то, что наш земляк Абдурахман Исмаилович Умеров, когда-то он участвовал во Всемирной лиге мусульманских ученых, он как раз отозвался от культа аулия таким образом. Это не то, что чисто астраханское явление, общее, так скажем, мусульманское, то, что не возбраняется посещать, память сохранять, но вызывание к ним, обращение за баракатом, это все, собственно говоря, противоречит мусульманской религии. Но тема моего доклада иная, это присоединение Астрахани. Никуда не денутся. Религия никуда тоже не денется. Присоединение Астрахани и юртовские Нагаи. Всем нужны чудеса, и нужно волшебство. Не будем об этом говорить. Эпиграф. На Волге Астрахань пред нами ты предстала. Страной Нагаев здесь вокруг тебя лежала. Страна Нагаев здесь вокруг тебя лежала. Столицей ты была, татар-нагайских старь, теперь твой властелин, Москвы великий царь. Это цитата из записок знаменитого галштинского путешественника Адама Аль-Ария. Данные современной науки, генетической, лингвистической, позволяют уверенно говорить, что нагайцы это потомки населения Золотой Орды, а именно западной ее части. Интересно, что недавние работы мои, они в принципе есть в доступе. Я ссылаюсь еще и на Жексылку Мураша Сабитова, о том, что свидетельствует о том, что нагайская идентичность, она зародилась еще в Золотой Орде. Связана она с памятью о Нагае Беклербеке, который во времена Узбека, хана Узбека, произошла реминисценция. Так называемые кунградской хроники, которую вел в научный оборот Юрий Брегель, советский, потом впоследствии американский востоковед, есть такие сведения о том, что хан даровал Нагае эту страну, назначил сына своего Агадая Богатура с 30 тысяч шатров конградов и остальными тюрками управлять этой провинцией и вернулся в свой юрт. Поэтому народ этой страны именуется народом Ногай. То есть речь идет о хане Берке. Ордынская Астрахань и вилаят Черкес составляли доменный юрт хана Золотой Орды. Позднее, уже после развала Золотой Орды, он составлял так называемое престольное владение Тахт-Или. Существует монография Владимира Штрепалова на эту тему. Совершенно неверно воспринимать постордынское государство, по нашему мнению, как разрозненные такие политические единицы, которые противостоят. На деле куда эффективнее, наверное, сравнивать компаративистский подход. Это модель удельных княжеств Древней Руси, которые в период раздробленности, политически будучи разными государствами, имели единое духовное пространство, и население перетекало между ними, в сообщающихся сосудах. Важнейшую роль Нижневолжского региона иллюстрирует и борьба за Астрахань, которая развернулась между Ногайской Ордой, Крымским ханством и османами. Недвусмысленно высказывались об этом представители ногайской аристократии. Кто владеет Астраханью, тот будет владеть всей Ордой. Об этом же писал и Вадим Денисович Штрепалов, что захват присоединение Астрахани Ордынской к молодому московскому государству означало захват сакрального центра территории, перенятие этой эстафеты Золотой Орды к молодому государству. Можно еще вспомнить, что сам Иван Грозный, Елена Глинская, мать, происходила из рода Кият. Кияты, это тот самый Мамай Кият. И в одном лице потомок Дмитрия Донского и потомок Мамая Кията. Такая ирония судьбы. На Нижней Волге располагался центр и столица Золотой Орды, город Сарай-Бату. После его угасания этого центра, который был еще известен как Саинов царский столиц, его так скажем, статус переместился в Астрахань. Так в городе Астрахани, уже в русской Астрахани, начались бии Большой Ногайской Орды, уже после присоединения. Для молодого русского государства присоединение Астраханского ханства сыграло важнейшее сакральное значение, как воспринятие ордынского наследия. Присоединение Астрахани к России, в отличие от той же Казани, было почти добровольное, практически добровольное и бескровное. С бегством хана население, покинувшее Астраханский юрт, стало возвращаться постепенно обратно. Согласно сведениям Виктора Михайловича Викторина, в принципе, они действительно есть, население ушло, но впоследствии оно вернулось, потому что
имеются сведения архивные, и, в принципе, Илья Зайцев приводит их, о том, что наместник русский велел жить и по-старому у города Астрахани и дань давать. То есть население принесло шерть. Шерть — это договор, присяга, согласно которой астраханские люди, они обещали воеводам служить русскому государю. Это подчинение означало сохранение вотчинных земель и религий, что немаловажно. То есть никто насильно никого не крестил, напротив, веру свою мусульманскую сохранили, что очень важно. Также им официальная московская позиция была озвучена и Ногайскому мурзе Исмаилу, который, кстати, приложил усилия, да, к присоединению Астраханского ханства. Фактически его такая пророссийская позиция, она способствовала присоединению Астраханского ханства, и то, что, допустим, антимосковские силы они не смогли как-то блокировать. И в частности в этом письме он сообщает, ему сообщается, то есть он пытается, вернее, чтобы вытребовать, чтобы ему выдали астраханских князей. То есть это Астраханского ханства, да, знать, на расправу. В 1562 году ему приходит письмо: «Этих князей скоро нам вывести нельзя, потому как взяли мы Астрахань, и астраханским князьям жалобное слово свое молвили, чтобы они от нас разводу убийства не боялись. Так что в других землях не стали говорить: вера в вере недруг, и для того христианский государь мусульман изводит. А у нас в книгах христианских писано: не велено силу приводить к нашей вере. Бог судит в будущем мире, кто верует право или неправо. Людям того судить не дано». Таким образом, вот по сведениям Ильи Зайцева, это автор знаменитой монографии Астраханского ханства, из всех представителей Астраханского правящего дома крестилась только одна из жен Емгурчи, захваченных в плен, добровольно. Она крестилась с именем Ульяне, остальные же сохранили веру. Вот. Ну, можно говорить о том, что фактически состоялось такое, да, особое пространство, особая модель принятия подданства, которая потом впоследствии была воспроизведена и в Ногайской Орде, и в Башкирии, да, и присоединение Кабарды. То есть это сохранение веры, сохранение земель, но поступление на службу к русскому государю. Да, вот, в частности, вот, юртовские ногаи, они служили. Об этом, пожалуй, продолжит мой коллега и соавтор Амир Дамирович Мусаев. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня говорили про разные праздники и даты. Сегодня, кстати, по юртовскому сезонному календарю, просто напоминаю, день Бердали, то есть когда зима борется с весной. Бердаль Денбищиками. Ну, я продолжу. Такая небольшая ремарка. Значит, ряд специалистов, среди которых уже упоминавший сегодня Вадим Трепалов и Илья Зайцев, обоснованно считают, что присоединение Астраханского ханства к России произошло во многом не за счет того, что этому, вернее, за счет того, что этому способствовал пророссийски настроенный би Большой Ногайской Орды Исмаил. Кстати, здесь такой, как бы, ретроспектива приходит в голову, это с походом Святослава Игоревича, который достиг своего успеха по взятию Хазарского Итиля благодаря союзу с агузами. Потомки этого Измаила Бия в дальнейшем составили знать юртовских ногаев. Побывавший в Астрахани уже после вхождения Нижнего Поволжья в состав России Адам Алияри сообщает, что население прежнего Астраханского ханства являлось ногайским, а Астрахань была их главным городом. Англичанин Христофор Берроу в 1579 году, побывавший тоже в Астрахани, увиденный им юрт, юртовский городок, это локация сейчас, где у нас находится Татар-базар, Ногайская мечеть, то есть вот этот район, фактически это предтеча Тияка. Также определяет его как селение ногайских татар, в котором живут ногайцы, вассалы русского царя. Уже в 17 веке под Астрахань переселяется хаджи и сииды Ногайской Орды из ее столицы Сарайчука, который пришел в упадок. И как связанные также с ними Эли, Худжа, Базар и Кинегес. Это упоминает в своей монографии Вадим Винцерович Трепалов.
история Ногайской Орды. Вьюрт, в окрестные с ним селения. Эти названия, кстати, сохранились, в дальнейшем зафиксировались в названиях аульных кварталов. Например, в обоих тияках, это Арга-тияк, Берга-тияк, это Царев и Царева, как Хужа и Кенегеш, а также в ауле Хазан, Башмаковка, как Базар аул, Хужа аул, Кинагас аул. Также главный сиит Ногайской Орды Сейф-ад-Дин из числа тех, кто построил в Астрахани мечеть, упоминается он. Это хорошо иллюстрирует веротерпимость русских властей и складывание комплементарных отношений между русским народом и местным исконным тюркским населением Астраханского ханства. В дальнейшем это, кстати, будет зафиксировано, по крайней мере, фиксируется в двух таких событиях. Одно из них, например, даже упоминал патриарх Кирилл. Это сохранение современного собора Святого Владимира во время гонения на религии, да, когда он был спасен, так скажем, от разрушений жителями этой самой Слободы Тияк. Другой, это тоже в архивных данных упоминается, когда во время разинских событий наш регион попал в руки, на год, на два, в руки восставших, то местное православное духовенство, которое испытывало определенные, так скажем, репрессии со стороны восставших, находило защиту, пряталось, так скажем, именно вот в юртовских кочевьях, так скажем. Это упоминается в архивных данных. Также мы предполагаем, что упоминаемый в русских документах глава духовенства Астраханского ханства Янгуат Ази и Сиит Джангуат, упоминаемый родословный Сиит Бабы, одно и то же лицо. Во всяком случае, если следовать методу исключения, исследованные нами родословные казанских, казахских, крымских и турецких сиитов не содержат этого имени. Однако оно встречается нам только в шежире рода Сиит Алтая. Также известный исследователь из Казани Дамир Исхаков считает, что род Сиит Бабы происходит из потомков астраханских сиитов. Данная интересная и важная тема нуждается в дополнительном исследовании. Если так, то мы видим, что это еще один важный пример древней преемственности современной Астрахани, ордынской предшественницы. Интересно и то, что знаменитые рыболовные утюги, поначалу принадлежавшие местному населению, а потом уже были переданы частично в пользу монастырей новыми властями. После присоединения Астраханского ханства при формировании отрядов стрельцов, особенно конных, каждой сотни из них был прикреплен где-то десяток местных жителей, которые знали местность. Вот. Это нам известно из материалов, любезно предоставленных Владиславом Валентиновичем Потаповым. К населению прежней Астрахани также присоединялись ногайские мурзы, принимавшие русское подданство вместе со своими подчиненными. Различаясь по социальному положению, происходившие одни из Ногайской Орды, а другие из Астраханского юрта, обе этнические группы, судя по всему, имели единую ногайскую этническую идентичность, что подкрепляется выше приведенными доводами и объясняет кажущуюся путаницу. При этом и тех, и других русская администрация в силу традиций называла татарами, ногайскими, ясанскими, юртовскими, чтобы различать их по социальному статусу в силу разной интегрированности в российское государство. Для юртовцев место хана во властной иерархии заменил русский царь Ах-Патша, а выходцы из Ногайской Орды формально подчинялись улубию Ногайской Орды. Юртовцы еще долго сохраняли память о том, что подчинялись они астраханским ханам, но не Сарайчуку. В итоге юртовцы под именем юртовых татар стали служивым сословием в русском государстве, участвуя во многих войнах России, начиная с Ливонской, русско-польских войн и Северной войны. Отдельный сюжет требует отдельного исследования. Это такая личность в нашей истории, это как царь Семен Бекбулатович или хан Саин-Булат, который происходил от ханов Большой Орды и Астрахани, и который
там в течение 11, по-моему, месяцев правил московским государством во времена опричнины. В этот период Москва воевала с Крымом, и воцарение Чингизида Сайын-Булата на московском престоле давало определенную легитимность московскому государству как прямому наследнику Золотой Орды на ее, так скажем, претензии владения постордынскими территориями. Вообще, о такой личности в нашей истории, как Иван Грозный, сложно довольно очень много легенд, таких, как их называл Лев Николаевич Гумилев, черные легенды. То есть в западной историографии уже давно воцарился образ Ивана Грозного как особо кровожадного и жестокого правителя. Но однако в тюркской, прежде всего ногайской традиции, этот монарх именовался Белым царем. Причина этого прочего кроется в чем? Что уже, как сегодня говорил мой соавтор, Иван Грозный происходил по материнской линии из рода Кият, то есть был потомком Мамая, Беклербека Мамая. И для восточных, так скажем, его подданных он воспринимался вот как продолжение вот этой ордынской традиции. Более подробно об этом феномене писал Вадим Трепалов в своей монографии «Белый царь». Нагаи, войдя в русское подданство, мотивировали подчинение русским царям как наследникам именно Золотой Орды. У этого есть свои основания. Дело в том, что титул, например, царь Астраханский в официальной титулатуре Ивана Васильевича фактически адекватен титулу хан. Дело в том, что в русских летописях царями называли именно ордынских ханов. Например, тот же добрый царь Джанибек, царь Узбек и прочие. Позднее калмыки стали использовать эту модель и именовать русских царей не иначе как Цаган-хан, Белый хан. Если в романовской России Иван Грозный воспринимался почти как зловещая фигура, что символизирует даже отсутствие его образа на памятнике тысячелетия основания Руси, что стоит в Новгороде, хотя это нонсенс, основатель российского государства Иван Грозный на этом памятнике отсутствует, то в народной памяти царь воспринимался как суровый, но справедливый правитель. Так фильм «Иван Грозный», снятый в сталинские времена, стал источником возрождения национальной гордости нашего государства. Таким образом, новая Россия, как евразийская держава, начала строиться именно со времен Ивана Грозного с присоединением Ордынской Астрахани, модель которой была распространена уже потом на Ногайскую Орду, Башкирию и Кабарду. Служба России при условии сохранения веры и земель не считалась зазорной. Напротив, юртские ногаи, и в особенности их знать, потомки основателя Ногайской Орды, незаслуженно забытые князья Тиньбаевы, Урусовы, Юсуповы и другие, внесли свой огромный вклад в военные и политические победы России. До той поры, пока условия этого договора соблюдались со стороны юртских ногаев, Башкирии и других народов, не было никаких восстаний и противодействий. И напротив, с отказом от прежней политики возникало напряжение, и это было видно, например, по тем же самым башкирским восстаниям или действиям ногайских вурс, которые уходили, например, на Кубань в качестве протеста. Пример ногайских семей Тиньбаевых, Урусовых, Юсуповых и других, а также самих ногайцев, юртовцев, служивших России и продолжающих ей служить, нуждается в возрождении и популяризации и ждет своих новых исследователей. Ну, у меня все по этому докладу. Если затрагивать еще, так скажем, определенные моменты символизма, то в астраханской топонимике большой такой слой, еще не изученный топонимов, которые имеют юртовское происхождение. Ну а если брать, допустим, официальную символику, которую использует у нас сейчас в области, это знаменитый наш герб Астраханской губернии, да, то, по мнению одного из исследователей, историков Арцеховского, он имеет определенную аналогию
с таким символом, который называется бухарская роза или герб Бухары. То есть у нас на гербе изображена была первоначально корона с 3 зубцами, и внизу вот эта кривая восточная сабля. На гербе Бухары, ну вот этой бухарской розе, как ее еще называют, или герб Бухары, орден Бухары, там изображен стилизованный цветок, имеющий 3 лепестка, и внизу вместо сабли полумесяц, причем с 2 рогами, обращенный вверх. Ни для кого не секрет, что представители Астраханского дома джучидов после событий, или предшествующих 1558 году событий, один из агланов ушел туда, в Среднюю Азию, и в 1599 году, после того, как династия шейбанидов там прекратила свое существование, там воцарился как раз этот представитель Астраханского ханского дома. И эта династия так и называется Аштраханиды или Джаниды. И она там просуществовала вплоть до 757, по-моему, года. И вот исследователи считают, что вот этот самый орден Бухары и так далее, он появился именно вот этот момент во время правления династии Аштраханидов. И был вопрос, а что является, так скажем, первоисточником? Арцуховский выдвинул такую гипотезу, что это, скорее всего, ханская тамга. Но если посмотреть на ханскую тамгу Тука-Тимуридов, которая нам более известна по тамге тех же самых крымских героев, казахских Торы, то там действительно присутствует вот этот трезубец. То есть, как его восприняли русские воеводы здесь, в Астрахани, новая власть, так скажем, и как его восприняли там, в Средней Азии, это уже все учитывая местные традиции политические и так далее. Но вот эта, так скажем, связь, традиции и так далее, она присутствует в этих символах. У меня все.